Сегодня мы приготовим шоколадный чизкейк из творога и сметаны в духовке. Это будет очень вкусный чизкейк в домашних условиях с выпечкой без желатина. Привет, друзья! Меня зовут Елена, и вы снова на канале Ленка Пенка. Сегодняшний чизкейк шоколадный будет изумительный, очень нежный. Он будет готовиться в духовке, и будем готовить мы его не на желатине, а на агар-агаре. Итак, для приготовления мы будем использовать 150 грамм муки, 400 грамм нежирного творога, масло, в итоге это будет где-то 100 грамм, какао-порошок 3-4 столовых ложки, 70-80 грамм сахара, 2 плитки горького шоколада, агар-агар, немного нежирных сливок, сгущенное молоко 1 баночка, 400 мл сметаны нежирной и физалис или любые свежие ягоды для украшения. Ну и, конечно же, мышка. Сейчас наступает год мыши, и украшу я вот такой красивой мышкой наш чизкейк. Смешаем муку с сахаром и вмешаем сюда примерно 70 грамм сливочного масла. Масло из холодильника я беру. Сейчас мы перемешаем для нашего чизкейка перетертое масло, муку и сахар. В съемную форму высыпаем нашу крошку. Форма у меня диаметром 22 сантиметра. И распределяем крошку равномерно по поверхности. Слегка утрамбовываем ложкой. Края подровняем, чтобы они были вплотную к стеночке. И пока уберем в холодильник. А сейчас я порежу шоколад. Я взяла для этого рецепта 2 плитки горького шоколада. Чуть больше половины я отложу в сторону, она нам еще пригодится. Сложим порезанный шоколад в глубокую емкость. Зальем порезанный шоколад горячим молоком или нежирными сливками. Количество пропорций я укажу под видео. Аккуратненько перемешиваем и ждем, пока он полностью растает. Шоколадный соус для творожного чизкейка готов. Получается вот такая вот консистенция. Смотрите, что все комочки шоколада полностью растворились. В глубокой посуде я смешаю 400 грамм творога, наш растопленный шоколад, 3 столовых ложки какао-порошка, 400 грамм нежирной сметаны. И для особого сливочного вкуса вместо сахара я положу 1 банку сгущенного молока. В этом изюминка особого аромата этого чизкейка. Я рекомендую именно сахар заменять сгущенкой. Сегодня мы выпекаем чизкейк в духовке без желатина, без яиц на агар-агаре, как на загустителе. Агар-агара на данное количество продуктов нужно 2 чайных ложки с горочкой. Аккуратно перемешаю все ингредиенты, чтобы агар-агар не остался на боках чашки. И взбиваю блендером, лучше ручным, крем для чизкейка до полностью однородной консистенции. Обычно на это уходит 1-2 минутки. После взбивания у нас не остается ни кусочков творога, ни кусочков шоколада, ни комочков какао. Все очень хорошо взбивается, получается вот такая вот паста для чизкейка. В это время наша основа охладилась в холодильнике. Я упаковала в съемную форму вот такую вот каемочку из фольги, чтобы если жидкий крем вытек, то он остался внутри этой тарелочки. И выливаю нашу начинку в форму. Это будет рецепт домашнего чизкейка в духовке, поэтому мы ставим наш чизкейк в духовку печься на 45 минут при температуре 180 градусов. Наш шоколадный чизкейк из творога со сметаной испекся. Духовку я выключаю. Вот такой чизкейк получился. Я ставлю его в духовочке в
приоткрытой до тех пор, пока чизкейк остынет. И уберу его в холодильник до утра. Чизкейк желательно готовить вечером, чтобы за ночь он хорошо охладился в холодильнике. Ну вот, наступило утро следующего дня. Наш чизкейк хорошо охладился в холодильнике. И сейчас мы приготовим заливку. Для заливки шоколадной нам понадобится оставшаяся плитка шоколада, чуть больше половины, 25-30 грамм сливочного масла и молоко или нежирные сливки. Измельчим шоколад до мелкой крошки. Переложи горький шоколад в сливочное масло и растопим на водяной бане и масло, и шоколад до состояния пасты. У нас получится замечательная шоколадная заливка для чизкейка. И подогреем немного молока или нежирных сливок. Можно в том же котелочке, где мы делали шоколад. А теперь добавим 2-3 чайных ложки молока или нежирных сливок, слегка подогретых. Выкладываем шоколадную массу на чизкейк. И равномерно распределяем по всей поверхности. Я поставлю чизкейк в холодильник еще хотя бы на 15 минут, чтобы шоколад подстыл. Достанем чизкейк из холодильника. И перед тем, как снять форму, мы аккуратно отделим тонким ножом корж по краю. Вынимаем чизкейк из съемной формы. Теперь я украшу его физалисом и украшу вот такой вот новогодней мышкой. Желаю всем вам, друзья, чтобы год мыши принес вам любовь, удачу, денежки, процветание, успех во всех делах и творческих начинаниях, чтобы всегда рядом были близкие люди и чтобы вам всегда во всем было сладко и уютно. Друзья, стоило мне отъехать по делам ровно на час-полтора, я вернулась домой и половины чизкейка как и не было. К нам зашли гости на чай, и как вы видите, они еле-еле удержались, чтобы не съесть весь чизкейк, чтобы осталось совсем немножко для съемки, чтобы показать в разрезе вам кусочек чизкейка и даже немножко больше. И заказали на следующий праздник. Следующий праздник у нас это Новый год, чтобы обязательно я его сделала. Так что, друзья, получается великолепный, изысканный десерт, очень нежный по текстуре. Давайте попробуем вместе. Смотрите, как нежно он берется на вилочку, какой он красивый. Очень яркий шоколадный вкус, очень нежная консистенция, ведь там не просто какао, там очень много шоколада, творог, сгущенное молоко. Он в меру, кстати, сладкий, корж достаточно тонкий, поэтому можно сказать, он достаточно диетический. Для того, чтобы регулировать калорийность этого чизкейка, вы можете использовать либо домашний жирный творог, жирные сливки, или наоборот, как я взяла, не жирный творог, не жирную сметану, не жирные сливки. Десерт получается просто великолепный. Его можно подавать и за ужином, и на романтическое свидание готовить, и готовить на праздники, как праздничный десерт. Спасибо, что вы были с нами. Ставьте лайк, если вам понравился рецептик. Он получился безумно вкусный, вы даже не представляете. Он очень вкусно пахнет, красиво выглядит. Ягодки физализа очень красиво украшают его. Но новогоднее украшение, так как у нас год мышки, это пожелание всем вам счастливого года. Счастья, удачи, любви. Спасибо, что вы с нами. До новых встреч, друзья. Пока-пока. Спасибо, что были со мной.